как правильно нужно молиться? Довольно странный вопрос, потому что любой верующий христианин знает, что Спаситель сам дал ответ на этот вопрос, когда показал пример, как нужно правильно молиться. Все мы знаем эту молитву, называется она «Отче наш». Дальше сами все помните. Ну, на мой взгляд, тут не добавить, не прибавить нечего. Единственное, что хотелось бы сказать, что молиться нужно всегда искренне, от всего сердца. Буквально по-простому, как вот маленькие дети молятся, просят что-то у мамы с папой, также нужно молиться, обращаясь к нему со своими просьбами. Аминь.